Наверное, дешевше оно будет проезд так. Вот. Ильдай будет больше туда вмещаться. Думаю, так. В рабочую перевозку это очень хорошо. Потому что много людей в одну маленькую маршрутку не вмещается одновременно. А днем они ездят очень редко, потому что им невыгодно ездить. Город-то большой. Конечно, обязательно. Особенно рабочие перевозки. Я считаю, это оправдано. Было же раньше так. Хорошо было. Никто не жаловался. И сейчас будет нормально, если сделают тогда придется убрать маршрутки. Но это, понимаете, палка ведь о двух концах. Делая одно, нужно убирать что другое. Лучше, конечно, автобус, чем маршрутка. Вместительный, удобнее. что касается, допустим, центральных дорог, да, то, в принципе, можно. А если вот как районы 5 Горняцкий, БМВ, то ну, я смысла не вижу. Как же там передвигаться они будут? То есть там только маршрутное такси. Давки такой не будет. Больше места, значит, лучше для людей. Для пожилых нормально это самое явление. Это само это. Для молодежи, наверное, лучше маршрутки. Там это. Почему? Они спешат постоянно, а нам спешить некуда. По городу я не уверен, что это так сильно нужно будет. <свот> Именно большие автобусы для перевозок. Ну, потому что у нас, в принципе, люди, мне кажется, не будут этим пользоваться. У нас и так много уже транспорта, и много маршруток и так далее. Зачем еще автобусы огромные, которые будут занимать трафик? Пусть пускают. Вот. Наверное, будет удобно. И тем более обещают, что будет дешевле проезд, чем в маршрутках. Удобство. Ну а минус не знаю какой. -то.